Замена втулок стабилизатора на Passat американцы, B6 европейцы, B7 европейцы, Jetta, Passat CC. Здесь все одинаково. На СТО зачастую снимает подрамник. Сейчас уже появились в продаже эти втулки стабилизатора без стабилизатора. Раньше только в сборе было. Вот. Мы втулочки взяли от Opel Astra H. Я потом номера приложу в описании, номера деталей. Значит, для того, чтобы всю эту процедуру без снятия подрамника провернуть, откручиваем одну скобу. Она держится раз болт, два болт, длинные болты, вот, и вторую скобу. Тоже два болта снизу. Болты на 12. Болты откручиваются легко, без применения специнструментов. Вот. И берем сверло, сверлышко берем десяточку и высверливаем завальцованную гайку. Вот эта гайка, она завальцованная. Высверливаем краешек, кромку этой гайки сверлом на 10. И потом вставляя отвертку в скобу, отвертку, стамеску, что у вас удобная, зауженная есть, и раздвигаете эту скобу. Раздвигаете до того момента, когда можно будет ее снять со стабилизатора. Со второй стороны аналогично. Также подлазите сверлом, высверливаете кромочку, раздавливаете отверткой, вынимаете, и дальше процесс я покажу, что дальше делаем. Первую гаечку я высверлил, вот она выглядит. Вот она такая, как видно, высверленная кромочка. На резьбу она никак не влияет, гаечку не выкидывайте. Пригодится. Десяточка рассверлил, потом взял сверлышко на 12. Повеселее пошел, но все-таки десятка это основное. Может и 12 будет нормально. В любом случае надо и 12 и десяточка. Сейчас попьем кофе и буду вставлять отвертку и пробовать раздвигать скобу. Короче, для удобства откручивания второй болтик от скобы прикрутите обратно к подрамнику и саму скобу прикрутить. Вот. И начинаете отверткой раздавливать. Это делается для того, чтобы не повредить пыльник на рулевой рейке, да и в принципе для удобства. Вынимаете вот эту тут втулочку, раздавливаете до того, чтобы через стоечку вылезла, и дальше достаете наверх, идете, вылазите с ямы, и дальше продолжаете прессовывать. Кстати, вот тут масло на коробке. Когда увидите масло в этом месте, не думайте сразу, не ведитесь на то, что мастера вам лепят, что это задний сальник коленвала. Ровно над этим местом, над коробкой, с этой стороны двигателя стоит там вакуумный насос. У него от старости пересыхает мембрана и обычно идет течь масляная. И эта течь идет сверху оттуда за мотора и стекает вот в этом месте. Поэтому не видите, что это задний сальник коленвала. Так выглядят в самом блоке втулки стабилизатора, правильно сказать. Старые, вот стоят новые. Разница, конечно, колоссальная. Лучше, когда сняли скобы, чуть больше их разогнуть, чтобы возможность была новые, удобнее попасть в скобы. Не могу это заснять на видео, но я думаю, так понятно. Надеваете резинки, надеваете скобу, только когда их сняли, чуть больше разогнуть надо, чтобы удобнее было потом попадать. Вот. И уже на машине, уже когда прикрутили, надели скобы,
клещами, монтировками, чем угодно. Пробуйте зажимать, чтобы наживить болт. Болт, гайку. То есть гайки эти не выбрасываем, которые срезали. Их обратно также монтируем в серьгу эту. Вот таким образом. Сделаем соосность с болтом и закручиваем, зажимаем все. Так что, в принципе, я думаю, должно быть все понятно. Победили мы эту скобу противную. Вот, втулка стабилизатора уже на месте, все прикручено. Значит, шпилька на 6 длиной полметра. Сделали в форме буквы П, и посередине можно пластину, можно ключик для тормозных шлангов использовать как пресс, как тиски. И скручивая эти тиски самодельные, направляете скобу и зажимаете все на место. Сидит так, что круче, чем с завода. Я думаю, будет этот Passat ездить на этих втулках дольше, чем на всем остальном. Так что все отлично. У этой диаметров на 2 мм меньше посадочной, чем заводской, но будет ходить он гораздо дольше. На посадку в скобу оно никак не влияет, потому что сама скоба пружинит. Сама скоба очень пружинный металл, поэтому вот такая вот штука в виде шпильки. Спасибо соседу по гаражу, он у нас как Мэри Поппинс. Так что вот такие вот дела. Сейчас второе быстренько поменяю. Так, ну что, поменены в принципе все втулки стабилизатора. Все это заняло немного особо времени. Сколько по незнанию, просто как делать. Пацаны, самая главная последовательность. Когда меняете втулки, открутили полностью все серьги, скобы. Когда вы их подогнули для того, чтобы удобненько вставить втулочки, одевайте. Сначала я менял вот это, да, и не надел скобу вот эту. И потом здесь было нереально ее вставить, короче, потому что здесь мне мешает пыльник, рулевая рейка ближе гораздо, чем с той стороны. Доступа, короче, поменьше, чтобы прокрутить эту серьгу. Намучился, конечно, страшно. Вот, поэтому, когда наметили, готовы до прикручивания, ставьте 2 серьги, чтобы уже болтались на стабилизаторе. Обязательно. Со втулочками, без втулочек. Главное, чтобы серьги уже были. Втулочки можете потом поставить. Вот. Короче, прикрутилось у болтов, которые откручиваете, вот тут вот снизу ржавчина. Ну, с возрастом они гниют. Короче, 3 болта выжило. Один у меня я уже поджимал и сорвало. Была шпилька в гараже на 8. Вот. Сделал. Ну, я думаю, никому объяснять не надо. С помощью шпильки, короче, использовал как болт. Все на месте, все очень хорошо, красиво держится. Плотничком село. Просто бомба. И цена вопроса за 2 втулочки, ну за 4, а не с половинок, вышла. Сколько у нас получается? Вышло 120, 120, 240 гривен, 10 долларов. Ну и за стоимость работы 0. Разве что себя сколько оцените, столько и будет стоимость работы. В общем, такая вот процедура нехитрая. Рекомендую либо шпильку купить на 8, чтобы была на всякий случай вдруг сорвется, либо болты по 12 сантиметров где-то. Десятки точно мало будет, 12 сантиметров, думаю, будет нормально. Вставочку видео сделаю, сейчас измерю, сколько сантиметров приблизительно эти болты. Пацаны, точно не скажу, потому что выкручивать болт не буду. Ориентировочно 12 сантиметров. Все, всем удачи, легкой замены. И надеюсь, что поможет вам в экономии денег и времени. Потому что подрамник, ну как видите, на месте никто ничего не снимал. Если под рукой будут все инструменты, которые я вам написал, все очень быстренько поменяйте. Займет час-полтора максимум. Так, пацаны, болт, короче, ну где-то приблизительно 9 сантиметров. 9 сантиметров.
Этот коротковат, он 8, даже меньше, 7,5. Он вообще не стал. Вот. Ну, втулочки, как видели. Номер детали. Это верхние, то ли нижние. А это нижние, то ли верхние. Ну, там одни идут полумесяцы, а вторые вот такие вот идут квадратные. Берете каждого по 2.